Владимир Сапрыкин. «Примчалась бесконечная вчера». Читает автор. «Примчалась бесконечная вчера ко мне домой, еще позавчера. Закинув все дела свои на завтра, я на двоих сам приготовил завтрак. За завтраком болтали о былом, смеялись над прожорливым котом, росу допили утреннего лета и поняли, что песенка не спета, реальность закусила у дела, но юность душ по-прежнему жива».